Добрый день, дорогие друзья! Продолжаем наше знакомство со сказками народов мира. Представляем вам словацкие народные сказки в 2 томах. А для начала мы вспомним, что же это за страна такая Словакия. Словакия – это государство в самом центре Европы. В прошлом Словакия была частью королевства Венгрия, а потом входила в часть Австро-Венгерской империи. Собрал эти сказки в далеком XIX веке словацкий писатель Павел Добшинский. Павел Добшинский был известен тем, что писал патриотические стихи. Но больше всего он прославился как собиратель народных легенд и сказок. Обработала словацкие сказки Мария Дюречкова, известная словацкая сказочница, автор многих книг, а также переводчик с чешского и немецкого языка на словацкий и русский язык. Рисунки в 2-томнике словацких сказок выполнил Людовит Фулла, словацкий живописец, иллюстратор и график. Людовит Фулла – один из самых видных деятелей словацкой культуры XX века. Он внес значительный вклад в становление словацкой живописи. В своем творчестве художник использовал стиль народного лубка. Лубок – это вид графики, отличающийся простотой и доступностью образов. Первоначально это был вид народного творчества. Зародилось искусство лубочной картины в Китае, а выполняется лубок в технике гравюры на металле и дополняется раскраской от руки. Словакия окружена с севера и северо-востока горными цепями западных Карпат. В мире, пожалуй, не найдется еще ни одной страны, в которой бы так много было замков и старинных крепостей. Не мудрено, что главными героями в словацких народных сказках часто служат король, королева, принцы и принцессы, как, например, в народной словацкой сказке «Ветер, король ветров». Где-то, когда-то жил король, и были у него сын и дочка. Ах, что это была за парочка! Парнишка словно солнце красное, а девочка словно зоренька ясная. Как пойдут брат с сестрой гулять, все на них любуются. Поехал раз король со своей дочкой покататься, да налетел на них вихрь. Принцесса-то из коляски и пропала. Король кричит, по сторонам озирается, а ее уже и след простыл. Король во все концы слуг разослал, нигде принцессу найти не могут. Загоревал король, плачет, причитает, а сын ему говорит: «Ах, батюшка, и у меня на сердце камень. Да ты не убивайся, я сам отправлюсь сестру искать». Идет принц через горы, через долины, кличет сестрицу, всех встречных поперечных расспрашивает, не видел ли кто ее. Да никто не видел, ни слуху, ни духу. Ходил принц по горам, по долам и добрался, наконец, до большого озера. А там стая уток плавает. Сдернул он ружье с плеча, прицелился и в самую большую метит.
Стой, добрый молодец, стой! Не убивай меня, я тебе пригожусь!» Кричит ему утка: «Я ведь знаю, куда ты путь держишь. Ступай вот той дорогой, твоя сестра в замке у ветра». Удивился принц, повесил ружье на плечо и дальше зашагал. Идет, бредет, вдруг встречает на своем пути большой муравейник. Муравьи забегали, забеспокоились и стали ему говорить: «Эй, принц, не круши наш дом, обойди его с правой стороны, мы тебе еще пригодимся». Улыбнулся принц таким речам, да оставил муравейник на пути стоять. Шел он, шел и добрался до лесных дремучих зарослей. Так запутался, что не знает, куда податься. Видит, тропочка, да ту сухой пень заторсил. И в том пне полно-полно пчел. Выхватил принц острый меч, хочет пень порубить, но тут вылезает королева-пчела. «Не тронь, добрый молодец, мой дом, обойди его с правой стороны, а я тебе отслужу». Послушался принц, обошел пень и стал себе дальше путь прокладывать. Пробрался сквозь чащобу и видит, на голой вершине замок стоит. «Ну, слава богу, добрался все-таки», вздохнул он и стал наверх карабкаться. Подошел к замку, стучится, никто не отвечает. Заходит в покои, а там тоже никого нет. И только в-третьих видит кум-ветер, король ветров. Сидит и в окошко изо всей мочи дует. Король ветров обернулся к принцу и говорит: «Добро пожаловать, зятек, добро пожаловать!» А тот, не мешкая, украденную сестру назад требует. «Ишь ты какой шустрый!» – ответствует ему ветер. «Погоди, не спеши, теперь ты в моей власти». Подхватил его и на морской берег принес. Снял с пальца перстень, да как швырнет на середину моря: «Коли принесешь мне к утру этот перстень, отдам тебе сестру, а коли не сумеешь, ступай, откуда явился». Наш принц так и обмер, от страха слова сказать не может. Король ветров захохотал и ввысь взвился, только крикнуть успел: «Утром, мол, увидимся!» Бродит принц по морскому берегу, горюет. Вдруг прилетает к нему утица. «Эй, — кричит братец, — не печалься, ложись спать. Ты мне жизнь подарил, и я тебе помогу. Я тебе этот перстень принесу». На рассвете просыпается принц, а перстень у него уже на пальце. Обрадовался он, а к нему уже сам ветер-король жалует. «Ну, — спрашивает, — как дела? Где мой перстень?» «Вот он, — отвечает принц, и подает ему перстенек. «Ладно, — ухмыляется ветер, — ступай за мной». Поднял ветер принца на самую высокую башню замка, с собой мешок маку прихватил и сверху вниз по ветру пустил. «Ежели к утру этот мак соберешь, так и быть, сестру освобожу и тебя с ней вместе». Пригорюнился принц, озирается вокруг и вздыхает. Вдруг, откуда ни возьмись, крылатый муравей. «Не печалься, братец, — говорит он принцу, — ложись спать, мы тебе этот мак к утру весь соберем». Отлегло у принца от сердца, и отправился он спать. Утром явился в башню ветер, а мак уже весь собран и в мешке лежит. «Будь по-твоему, отдувай, — сказал ветер, — бери сестру, раз ты такой прыткий, да только сперва отыщи ее среди 12 подружек». «Только и всего? — усмехнулся принц. — Что ж я за брат, коли сестру свою не узнаю?» Да только стал ему король
красных девиц показывать, а они все на одно лицо. Все принцы улыбаются и говорят: «Здравствуй, братец, здравствуй». Потемнело у принца в глазах, сообразил он, что дела его плохи, но тут подлетает к нему пчела и шепчет ему на ухо: «Ничего, молодец, не бойся, на которую я сяду, та и есть твоя сестра». Обрадовался принц, глядит, куда пчела сядет. Увидал, подбежал к сестрице, обнимает ее и кричит: «Вот она, моя сестра!» «Верно», — ответил, надув щеки, ветер. «Больше держать не стану, ступайте своей дорогой». Брат с сестрой не заставили себя долго ждать и поспешили домой. Обрадовался отец, увидав, как рука об руку брат идет со спасенной сестрой. Да и всем было на что вокруг посмотреть.